Если бы это было всего лишь несколько неуместных банкнот, это не нуждалось бы в объяснении. Может быть, они все и упали на пол, но мне показалось, что деньги исходили от этого кота. Куча, с которой они играли каждый день, была больше, чем в предыдущей. Был ли его кот вором-домушником? Стюарт был увлечен животными, в частности кошками. Он любил своих животных гораздо больше, чем его жена. Вместе пара усыновила 3 животных, собаку и 2 кошек. Все они были бездомными, но вскоре Стюарт почувствовал, что им чего-то не хватает. Затем на его крыльце появился красивый американский локон. После долгих упрашиваний ему удалось убедить свою жену позволить ему оставить пушистую кошку. У печального бродяги вскоре появился новый дом. Ему больше не разрешалось держать в доме бездомных животных, поэтому он держал новую кошку в своем кабинете. Он был кем-то вроде сотрудника заведения, и это звучало бы правдоподобно, когда кот начинает превращаться в пророка. Однажды утром, придя в офис, он заметил на земле перед стеклянной дверью несколько испорченных банкнот. Это были всего лишь 1-долларовые купюры, но откуда они взялись? Должно быть, их кто-то уронил, поэтому Стюарт подобрал их, сложил аккуратной стопкой на столе у входа и продолжил свой рабочий день. Но его кошка продолжила бы свою привычку, чего никто не ожидал. Все в офисе любили маленького бродягу. Он дремал на рабочих столах, пока люди работали, и смотрел на мониторы в течение дня. Он нажимал на клавиши и отправлял электронные письма, которые еще не были готовы. Всего несколько дней спустя он нашел еще несколько записок на земле именно там, где несколькими днями ранее лежали остальные. Он не мог понять, откуда они берутся. Стюарт теперь не сводил глаз с кота, мог ли это быть он. Однако больше ничего необычного не было. Это не означало рыться в кошельках или взламывать кассу, но, тем не менее, новые деньги поступали к входной двери каждую неделю. Вскоре у них было 50 долларов, с которыми они не знали, что делать. Должна была быть какая-то причина, по которой это происходило. Офис находился в оживленной части города, где каждый день было много машин. Поэтому, когда они попросили установить камеру, они одобрили это. Просмотрев камеры, Стюарт просто наблюдал, как кот разгуливает как обычно в течение дня. Но когда наступил вечер, это была совсем другая история. Кошка сидела у входа в дверь. Затем Стюарт увидел, как мимо двери прошел мужчина и заметил кошку, пытаясь привлечь его внимание. Мужчина достал из бумажника доллар и просунул его в щель в двери. Кошка жадно схватила деньги лапой, затем кошка протащила деньги через дверь. Теперь кот был на 1 доллар выше, а мужчина на 1 доллар ниже. Мужчина ухмыльнулся кошке и пошел своей дорогой. Стюарт почесал в затылке, но дальше все становилось еще более странным. Стюарт понятия не имел, как началась игра, как и остальные сотрудники, которые первыми внесли деньги, чтобы поиграть с настольным котенком. Это не имело значения, слух об уникальном взаимодействии распространился. Вскоре он обнаружил, что люди намеренно приходят к ним в офис, чтобы посмотреть, могут ли они быть умнее своего мурлыкающего талисмана. Котенок сидел бы там без всякого интереса, пока не увидел бы возможность получить счет, тогда он бы смахнул его и потребовал свою награду. Люди хихикали и снимали видео, однажды там даже выстроилась одинокая очередь людей, ожидающих своей очереди. Вскоре озорной кот уже сидел на куче наличных. Именно тогда Стюарт понял, что у них возникла проблема. Было бы трудно, если не невозможно, вернуть деньги, и было бы несправедливо оставить их себе. Итак, их команда собралась вместе и приняла важное решение: они собирались пожертвовать все деньги, вырученные от продажи кошки, бездомным и приютом для животных. Но это было еще не все.
Стюарт достал их канцелярские принадлежности и сделал яркую вывеску, объясняющую все о коте и о том, куда пойдут деньги. Слава маленького парня взлетела до небес благодаря интернету. Вскоре они обнаружили электронные письма своей компании и входящие ящики с новым видом почты. Стюарт сказал, что есть только одно подходящее название Кашнип. В то время это казалось идеальным, но реакция была совсем не такой, как они ожидали. Это были не просто одиночные купюры тут и там. Однажды Стюарт зашел и увидел, что его электронный и физический почтовый ящик переполнен немыслимыми комментариями. Там было так много благодарностей и добрых пожеланий, но самым поразительным было то, что внутри было много поздравительных открыток с денежными пожертвованиями. Кашнип не просто вытягивал деньги из местных жителей, его маленький мошенник теперь вышел на международный уровень. Однако был один наблюдатель, который наблюдал за происходящим с явным неодобрением. Стюарт и его команда заметили, что одна женщина средних лет регулярно проходила по их тротуару, возможно, она также работала в их районе. Плотно свернувшаяся женщина стояла в стороне от восторженной толпы, наблюдая, как кот бродит от своего любимого спального места на полу к двери и обратно. Уголки ее губ были опущены вниз, отчего казалось, что она сосет лимон. Все в рабочей команде начали чувствовать себя неуютно. Было так много историй о том, как люди вмешивались и принимали меры, когда чувствовали, что что-то не так. Собиралась ли эта леди сделать то же самое? Каждый день она прогуливалась по улице, останавливалась у их офиса, высматривала кошку, а затем хмурилась, прежде чем уйти. В голове Стюарта невольно проносились безумные сценарии. Собиралась ли она заявить, что они использовали кошку? Неужели она не понимала, что ему было намного лучше, чем на улице? Стало только хуже, когда однажды она остановилась прямо перед окном. Она достала свой фотоаппарат, сфотографировала Кашнип, отдыхающую на одном из их дисплеев, а затем полезла в свою сумочку. То, что она рассказала дальше, заставило весь офис разинуть рты и прийти в замешательство. Это была измерительная лента. Женщина принялась измерять ширину окна и что-то записывать на листке бумаги. Затем она наклонилась почти вплотную к котенку, а затем внезапно отошла в сторону. Стюарт сидел за своим столом, прихлебывая кофе и гадая, что же, черт возьми, только что произошло. Но как раз в тот момент, когда он подумал, что безумнее уже быть не может, в их офис кое-что прибыло. Это была большая коробка с прикрепленной к ней запиской, написанной от руки. Это была от женщины. Там говорилось: кошкам не следует спать на холодном полу. Если он собирается работать, то, по крайней мере, ему должно быть комфортно. Стюарт разорвал упаковку и громко рассмеялся. Оказалось, что суровая женщина была не только любительницей кошек, но и работала в мебельной компании. Измерения на близких фотографиях были сделаны по уважительной причине. Она соорудила маленький диванчик, на котором могла спать кошка. Он мог бы стоять у переднего окна, но это было еще не все. Она внимательно присмотрелась к кошке, потому что хотела подобрать цвет обивки к цвету глаз Кашнипа. Все в офисе хихикали, когда они переставляли переднюю часть офиса для нового дивана. Даже Кашнипу это понравилось. Это также натолкнуло их на замечательную идею, они могли бы продвинуться во всем этом гораздо дальше. Это было сделано в благотворительных целях, так почему бы не приложить дополнительные усилия? В течение следующих нескольких недель они все сходили с ума от возбуждения. Они создали специальный веб-сайт, все аккаунты в социальных сетях и даже изготовили несколько футболок и кружек для продажи. Вырученные средства, конечно, пойдут в приюты. Вскоре на их медиасайтах появились тысячи подписчиков.
Команда могла бы сфотографировать все подарки и открытки и разместить их в интернете, чтобы поблагодарить вас. Их малыш продолжал выхватывать деньги у двери и заставлять всех улыбаться.